Брутальный дизайн корпуса с вращающимся механическим безелем, который так дико всем нравится. И он станет отличным ежедневным спутником для отслеживания показателей здоровья. Также на борту данного уносимого устройства имеются анимационные циферблаты, чем нас не удивишь у топов, отслеживание биоимпедансного анализа тела за 15 секунд, странная штука, будем верить, поддержка более 90 тренировок, отслеживание количества пройденных шагов, разумеется, с возможностью сравнения с результатами друзей в режиме реального времени, опять же, если у них есть подобная программа, анализ фаз вашего сна и характера храпа. И сейчас я расскажу вам о смарт-часах Samsung Galaxy Watch 4 Classic. И если почти все телефоны Samsung не на распродаже, я считаю оверпрайснутыми, спойлер, эти часы и правда аналог Apple Watch. Опять же, для любителей Samsung. Полетели! Всем привет, вы на канале Пользы.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. Сразу говорю, что я не люблю бренд Samsung, несмотря на то, что я долго и упорно ходил Samsung S21 больше года, несмотря на то, что Active Watch 2 у них суперские часы, довольно неплохие наушники они выпускают, на Buds 2 тоже скоро будет обзор, это не Buds 2, я думаю, вы знаете, что это. Море телефонов, топ-10 смартфонов от Samsung, скорее всего, будет на канале, но Samsung S21 FE по мне это оверпрайс, по мне все оверпрайс, считаю A52, A22, A32, ну вы прекрасно понимаете мою позицию. Если Samsung, то флагман, и только когда ты сам работаешь в Samsung, чтобы получить 50% скидку. В противном случае это потеря денег. Следующий момент. На них на Тмоле пошла распродажа. То есть я их купил, если считать кэшбэки, в районе где-то 20 тысяч рублей. 20, наверное, 200 они мне в итоге вышли. Это Samsung Watch 4 Classic. У меня были на обзоре последние Samsung, и это очередные их реинкарнации. Скажем так, они очень зря по мне стали дружить с Гуглом. Думаю, в ролике вы об этом узнаете. Я взял черную версию. Пришло мне все за 2 дня, потому что это Тмол. Плюс мне еще, по-моему, баллами накинули 1500. В итоге я не расстроен. Продавать я их один черт не буду. Я не продаю наушники. Я продаю некоторые телефоны, которые мне не нужны. Обычно Samsung мне не нужны. А часы и наушники я не продаю, оставляя для коллекции, для того, чтобы что-то с чем-то сравнивать. В целом, что у нас в комплекте? Разумеется, идет кабель. Type-C. Сами часы сразу смотрим, безель, все по-мужски, и я скажу, что выглядит это дело хорошо. Зарядка магнитится не очень сильно сразу, дно зарядки не прорезинено, это мини-фейл. Сходу. По большому счету они ничего сюда не положили. Они не стали предполагать, как яблоко, что у вас, возможно, запястье не такое широкое, либо не такое узкое. Они в надежде, что у всех запястья одинаковые, либо в надежде, что вы побежите, так же, как с телефонами, покупать сразу чехлы, защитные пленки и зарядки. Здесь, что вы будете покупать сразу же ремешок. Ремешок слегка топорный, быстросъемный. И давайте на узкое запястье я сразу же начну их примерять. Прямо очень все на тоненького. Вполне возможно, они мне, кстати, даже в итоге не подойдут. Ну-ка. Ну, гуляют. По рекомендации они сейчас висят, но так я не ношу. Ремешок мне не очень нравится. У нижней кнопки люфт большой. У верхней? Да, и у верхней тоже, в принципе, есть. Разумеется, наш любимый поворотный бельзель с приятным тактильным откликом. Проверим вес и размеры данного устройства. Я считаю, что у Samsung раньше все было лучше, опять же, за счет того, что они не пытались дружить с Гуглом, но я думаю, что вы уже начитаны. Если вы решили такое покупать и не побежали сразу в магазин, все подводные камни вы знаете, еще раз я вам их оглашу. Почти 13,5 мм, 13,3 мм в толщину, диаметр у них 46 мм, 47. Крепление на 20 мм. Вот этот ремешок мне нравился больше, этот нравится меньше. Нет во мне дикого воодушевления, с одной стороны. С другой стороны, я знаю, что это хорошее устройство, его минусы и плюсы я расскажу для вас в ролике. Напоминаю, что 5 Mi Band 6 серии разыгрываются за лайк, подписку и комментарий к любому видео ежемесячно. И Apple Watch 7 разыгрываются в конце января. Если все будет хорошо, участвуем в розыгрыше, смотрим. Продаются часы в двух вариантах корпуса: Galaxy Watch 4 и Galaxy Watch 4 Classic. И отличаются они между собой только дизайном корпуса и наличием механического безеля. В продаже имеется два варианта цвета корпуса и ремешков. Это черный и серебро. У меня на руках часы черного цвета, и, к счастью, он не глянцевый, а матовый. И смотрится крайне достойно. Дизайн по мне брутальный.
идеальный. Часы красиво смотрятся на руке, особенно с включенным Always On Display, который, правда, довольно быстро пожирает батарею. С лицевой стороны оснащено носимое устройство круглым Super AMOLED дисплеем на 1,4 дюйма с разрешением 450 на 450 точек и защищен экран стеклом Corning Gorilla Glass DX. Плюс к этому есть олеофобное покрытие с защитой от отпечатков пальцев, и показало оно себя с довольно хорошей стороны. Цветовой баланс картинки достаточно хороший, черный цвет просто черный под любыми углами, экран яркий. При ярком освещении все достаточно замечательно просматривается и читается. Яркость регулируемая, 10-ступенчатая, с возможностью выставить нулевую. Экран работает плавно и возможно управление некоторыми функциями меню через безель. Автояркость весьма сомнительно работает, по моим тестам чувствительность датчика освещения плохая с данной прошивкой. Приходится выставлять уровень яркости вручную в зависимости от ситуации, так что надеемся на обновление. Под разными углами тон картинки не изменяется и не темнит. Возможно блокировка экрана паролем от 4 до 8 символов, цифрами или графическим ключом. Летим дальше. Корпус часов стальной, а тыльная поверхность, где оптический датчик, из пластика и стекла. Качество сборки порадовало, в отличие от смартфонов Samsung. Там я не особо рад их сборке. Ход безеля и кнопок отличный, при этом безель еще и частенько выступает заменой антистресса. На корпусе расположены две функциональные кнопки с приличным люфтом, которые не открывают меню приложений и нажимаются с характерным щелчком. Далее микрофон, динамик, контакты для зарядки, безель и оптический датчик. В целом корпус не марки и потертости за время моего использования не появились. Защита корпуса от влаги класса 5 атмосфер плюс IP68. Проще говоря, можно в них плавать. Воды часы не боятся, и после моих тестов и функционал не нарушился, и, к счастью, на борту имеется, кстати, функция удаления воды из динамика. Но напоминаю, что в соленой воде нежелательно все равно с такими устройствами появляться, умрут рано или поздно. Притом скорее рано. Ремешки со стандартными креплениями, что означает, что на Алиэкспрессе вам открывается огромный выбор разнообразных ремешков на смену стоковому, либо оригинала за космос деньги покупайте. Сам комплектный ремешок меня не порадовал. При активной деятельности рука под ним начинает потеть, что весьма неприятный момент. И непривычный после всех этих хуавеевских часов от того же Яблока и всего остального, что я тестировал. Именно в повседневном использовании данные часы комфортные, и даже во время сна неудобств часы не доставляют, что не сказать о ремешке. Верхняя кнопка на часах имеет красную каемочку, функционал кнопок из коробки следующий. Верхняя возвращает к циферблату, а нижняя делает шаг назад. Повторяюсь, что и как в случае с Samsung Galaxy Watch 4 достаточно непривычен данный назначенный функционал в использовании из-за отсутствия стандартных команд. Но быстро наловчиться и привыкнуть труда вам не составит, если оно вам надо. Оснащены умные часы двухъядерным процессором Exynos W920 Dual Core, максимальная тактовая частота которого 1,18 ГГц. Операционная система Wear OS powered by Samsung. И зря они это сделали, лучше бы свою оставили. ОЗУ в данном случае на 1,5 гигабайта, внутренняя память на 16, а доступна памяти для личного использования здесь всего 7,6 гигабайта в стоке. Во время использования в режиме повседневных потребностей, к сожалению, хоть и изредка, но проскакивают торможение и лаги интерфейса. Интерфейс доступен на русском языке, как и клавиатура, и с голосовым вводом проблем лично у меня вообще никаких не возникло. Клавиатура достаточно маленькая, и габаритными пальцами по ней попадать крайне тяжело. Не уверен я, что вы наловчитесь. Из связи имеется Bluetooth версии 5.0, странно, что не 5.2, сэкономили они, и Wi-Fi двухдиапазонный. У моделей с eSIM есть LTE, что очень круто, и в принципе круто, что eSIM здесь поддерживает все. Вибра мощная, с хорошей тактильной отдачей, настраивается в 2 этапа. По длительности вибра длинная и короткая, и по интенсивности сильная и слабая. Тип вибрации для уведомления от разных приложений можно настраивать индивидуально, что также удобно. Из навигации есть GPS, GLONASS, Beidou и Galileo. Карту тренировок строит точно, NFC есть и работает отлично. Samsung Pay предустановлен. Емкость аккумулятора составляет 361 мАч, автономность такая же огорчительная, как и в случае с Samsung Galaxy Watch 4, так как у меня они съели все 100% за 20 часов с одной тренировкой в 30 минут. С включенной минимальной яркостью, с отключенным Always On Display, но совсем включенным мониторингом здоровья, который может работать перманентно, но исключая КГ и измерение давления. За одну 30-минутную тренировку улетает 10%. Заряжаются часы достаточно долго, 2 часа 25 минут. Когда часы заряжаются или обновляются, могут неимоверно ощутимо нагреваться. Из датчиков на борту имеется акселерометр, барометр, гироскоп, геомагнитный датчик, датчик освещенности, оптический датчик сердечного ритма, электрический датчик сердца, датчик анализа биоэлектрического сопротивления и датчик Холла. Практически все параметры системы и встроенных приложений можно настроить через часы, что позволяет не иметь всегда под рукой свой смартфон. Можно без него обойтись. Циферблатов достаточно
достаточно много, плюс есть анимированные. К слову, у меня они не глючные, и все они неплохо выглядят. И плюс свое фото на заставку установить, разумеется, можно. По свайпам доступен следующий функционал. Сверху вниз шторка с быстрой панелью управления, справа налево уведомления, слева направо виджеты, снизу вверх меню. Погоду отображают актуальные, обновляются данные минимум каждый час. Нижняя кнопка настраивается, и можно на нее устанавливать функцию открытия последнего использованного приложения. Иконки в меню располагаются в колонку по 3 в ряд, пролистывание меню сопровождается приятной анимацией. Безель отлично работает, точно позиционируется и доставляет не только приятные эмоции во время использования, но и значительно упрощает управление часами. Оповещения на часы приходят мгновенно, как и входящие звонки. Разговаривать через часы комфортно, динамик в меру громкий, и собеседнику слышен голос ваш хорошо. Иконки приложений, смайлики и фотографии в сообщениях отображаются. На входящие сообщения можно отвечать быстрыми шаблонами, текстом, который можно ввести вручную, нарисовать или надиктовать, а также есть быстрый ответ смайлами. Набрать вызов можно непременно с самих часов. Голосовое сообщение из Телеграма прослушать невозможно, приходит просто текст, что это голосовое уведомление. Возможно, здесь проблема в самой программе, может быть, когда-то они и допилят. На борту имеется умная функция, которая есть уже во многих носимых устройствах. Это обнаружение нарушений вашей жизнедеятельности. Часы автоматически вызывают скорую после попыток вас разбудить вибрацией, если что-то не так, либо когда вы падаете. Голосовой помощник, к сожалению, на территории РФ не работает, и это эпичный фейл. Часы многозадачные, можно установить таймер и перейти в меню, а потом в другие нужные приложения таймер не остановится. Все приложения устанавливаются через Google Play Store, из предустановленного сразу есть Google карты, что удобно. Пульсометр очень точно отслеживает пульс, но иногда бывают сбои, при этом пульс столу и воздуху они не нащупали, это хорошо. Замерить ЭКГ и давление невозможно, если у вас смартфон не от Samsung, так как дополнительное приложение для этого на моем OnePlus установить не получилось. Сатурацию больше 98% показывают, в моем случае это значения были 96 и 97%, но я жив, здоров и весел. И, кстати, по поводу ЭКГ, в принципе, я не особо ему доверяю, потому что, когда вы делаете измерение ЭКГ, вам нужен врач в первую очередь, а не сама эта кривая. Я не думаю, что многие могут это дело расшифровывать, а программе я бы это все равно доверять не стал. Я старой закалки. Частоту измерения пульса и стресса можно настроить либо как перманентно, либо только вручную. Пульс также можно выставить, измеряя каждые 10 минут. Обнаружение храпа у меня ночью почему-то не срабатывало, либо я так крепко спал. Видов тренировок на борту более 90, среди них есть водные. Считают данные часы корректно, с высотой иногда промахиваются, а также есть автоопределение начала тренировок. Сон считывают точно, во время сна можно установить считывание кислорода в крови. Показатель уровня стресса приближен к реальности. Далее на борту есть анализ женского здоровья и предупреждение о менструации. Вдруг вы про нее забудете. Из минусов хочу выделить сбои в работе, маленькая автономность и долгая зарядка. Нет возможности из коробки с любым телефоном использовать все функции. Это такой эпичный минус. Голосовой помощник не работает на территории нашей страны. Сатурацию считают некорректной. Часы однозначно не подойдут на тонкую женскую руку. Интерфейс слегка лагает. Плюс при зарядке они нагреваются. Помимо этого стоят они космос. И помимо стоимости хочу отметить, что автономность у них не супер. Стоят они в данный момент в районе $300. Покупал я их за 290. Если промокоды, посмотрите в моем телеграм-канале, также по ссылке в прикрепленном комментарии. Вдруг на момент вашего просмотра появятся промики или скидки, я туда их обязательно скину. Я брал просто на Тмоле во время сейла и все. Резюмирую, устройство в большей степени заточено под людей, которые следят за здоровьем и занимаются спортом. В этом, в принципе, заключается основной функционал данных часов. И логично, это такая вещь, которая must have для людей, у которых Samsung. Если у вас яблоко, если у вас OnePlus или еще что-то подобное, и, допустим, Huawei, вам нужно брать часы от тех брендов, которыми вы пользуетесь, как основными смартами. Для обычных смарт-часов здесь, я считаю, ценник, конечно, просто космос. Но многим полюбится как минимум физический безель, который крутить отдельный вид удовольствия и антистресса. В принципе, девайс такой, прям интересный. У меня очень много знакомых фанатов именно этой линейки от Samsung по часам. Не забудьте подписаться на канал, поставить лайк за труды, написать в комментариях, что бы вы еще хотели увидеть на обзоре. Следующим, скорее всего, будет топ-10 наушников от Ankerov. Я думаю, вы их все и так знаете. Этому девайсу однозначное да, особенно от владельцев Samsung. Добра и удачи вам, дорогие друзья!